Друзі, ми продовжуємо сяке, намагаємось на позитиві, не зважаючи на те, що ранок прокидайтеся, протирайте своє заварюйте собі каву, чай і приєднуйтеся до нас, тому що у нас уже в гостях є, у нас в студії вже є гість. Ми раді представити вам е Горшкову світлану, керівник зразкового ансамблю танцю щасливе дитинство. Е Вітаю сама назва вашого ансамблю щасливе дитинство. у Нас так на гарний настрій, на щасливий настрій, на щастя. Чому саме щасливе дитинство? Ну, прежде всего, здравствуйте. Я хочу поприветствовать всех зрителей вашей студии. И, конечно же, работа с детьми – это, безусловно, радость общения, потому что наши дети, они всегда веселые, энергичные, здоровые. Они любят и прыгать, и играться, они любят экскурсии, они любят встречи, поэтому мы стараемся сделать детство наших детей счастливым. Вот Задаваясь таким вопросом, я всегда строю уроки на вот этих основных положениях, что делает детство наших детей счастливых. А Поэтому, что же детей счастливым? Да, это, конечно же, интересные уроки. С детьми всегда нужно находить такой способ общения, чтобы им становилось интересно, и их уроки наполнялись содержанием и смыслом. Каждый урок – это какое-то путешествие в страну сказок, в цирк, на полянку. Там дети с удовольствием могут свои интересы воплотить. Ну, их действия <связывается> наполняются смыслом и содержанием. Поэтому я думаю, такие уроки будут всегда интересными. И вообще, когда работаешь с детьми, нужно всегда задумываться о том, для чего ты это делаешь и с какой целью. Если смыслом и содержанием наполняются уроки, и вообще твоя работа имеет в этом смысл, тогда и занятие, и mm -hmm. результат имеет смысл. Каждый год... Мы проводим отчетные концерты. Они становятся праздником как для детей, так и для родителей. Поэтому э, мы стараемся, чтобы наши праздники проходили всегда э, в какой-то интересной, увлекательной форме. Это были и путешествия, это были и ну, рассказы о том, что сегодня интересуют детей. Угу. В этом году мы хотим сделать программу. Вы которая... снова готовитесь до звитного концерта да, в да. Ну, Каждый Не коллектив старается раз. показать, чем занимался коллектив в течение года. Не только мы, но это, вот если вы обращали внимание, то сейчас все коллективы отчитываются, да, знакомят, да знакомят своим творчеством. Для нас это тоже праздник, и поэтому Поэтому в этом году мы хотим сделать программу, которая будет называться ⁇ Взрослые и дети ⁇ То есть так как в нашем коллективе э -э -э шагают и малыши-трехлетние, и взрослые дети, которые стоят на рубеже уже взрослой жизни, вот в этом плане у нас будет строиться программа. То есть это и детский репертуар, и, конечно же, уже взрослый современный, который <coughs> увлекает. в Вміж совремні хореографії угу. е, дійсно мене просто е, телефонували вам і просили завітати до студії, тому що хотіли проаносувати, що у вас буде звітний концерт. Е, вже визначилися з датою, коли буде е, з датою дуже складно потому что у нас в Кубе сейчас идет ремонт, mm -hmm. и мы с нетерпением будем ждать наших гостей. Надеемся, что это состоится в преддверии Дня защиты детей. Мы бы очень этого хотели, чтобы наши желания mm -hmm. сбылись, потому что этого концерта ждут прежде всего дети, их родители и кроме того участники, бывшие участники поколений, которые прошли школу счастливого детства. Мы, конечно, угу. очень ждем этой встречи, потому что наш клуб будет э, обновленный. Нас будет ждать новая сцена, новый зал, новая фойе, новая костюмерная. И вот, пользуюсь случаем, это, конечно, новая, да? Да, я пользуюсь случаем непосредственно хочу сказать, э, что э, наш завод на базе которого мы занимаемся mm -hmm. и профсоюзный комитет делают все чтобы действительно детство наших детей было счастливым создают условия для занятий и светлый танцевальный класс и новая сцена и помещение и раздевалки огромное спасибо депутату горсовета Кантору Сергею Анатольевичу который является mm -hmm ну вот организатором, учредителем, вот спонсором всех этих нововведений, ремонта. Вот мы, конечно, Отож буде Сейчас. оновлення не тільки в плані програми, але й оновлення буде зовнішнє і дійсно да. це приємно. І ми е, вітаємо. Звичайно, що не закінчився ремонт, але вже вітаємо наперед, тому що приємно, що праця творча праця, вона отримує свою нагороду. І тому, приємно, що... Да. що хтось турбується про щасливе дитинство наших дітей, і в б, щоб більше було таких людей, які будуть думати про те, що завтрашній день залежить від наших дітей, від їх здоров'я, від їх інтій. Рєсав а тих творчества так, дійсно. Я пропоную трохи перервати нашу розмову. Повернемося, поговоримо ще про те, хто є учасниками. чим взагалі займайтеся, і що щоденні репетиції своїх дітей, так як часто ці репетиції проводяться, і взагалі, яке вже покоління виросло в часовому дитинстві, про все це ми поговоримо згодом. що дійсно цікаво. Давайте все ж таки поговоримо про колектив. Як давно вже існує колектив? Нашому колективу вже 40 лет. И, и, конечно же, за такие годы сложились определенные традиции, которые мы стараемся сохранить. Хотелось бы знать, что это за традиции. Традиции. Прежде всего, это, конечно, сохранение репертуара, который нам достался в наследство от Народного ансамбля танца, очень известного э, в нашем городе, и не только в нашем городе. Анс, народный ансамбль танца Калынонька знают очень многие. И мы, как наследники э, сохраняем репертуар коллектива, а это прежде всего танцы разных национальных культур э, и современные, конечно же, танцы, детский репертуар. Э, поэтому это mm -hmm. первостепенно и ну и если мы говорим о традициях, то, конечно, как большая дружная семья, э -э, ансамбль танца всегда выезжает вместе, всегда старшая рядом с детьми, всегда это э -э, семейные праздники, поздравления, дни рождения, день рождения коллектива, день рождения участников ансамбля. А Дненароджение святкуется с тортиком? Обязательно. У нас э -э, собирается э -э, группа вместе поздравляет, все желают э, имениннику всех благ, а он в свою очередь угощает всех гостей праздника. Mm -hmm. У нас очень интересно проходят такие семейные праздники, выезды на природу. Кстати, одна из традиций Колыноньки, и теперь эта традиция стала и Счастливого детства, потому что Счастливое детство был создан на базе именно народного ансамбля. Вот одна из таких традиций – это День памяти 9 мая. Мы традиционно выезжаем э, вот, в праздничные дни на природу и там с детьми чтим память минутой молчания э, и всегда мы говорим о том, что благодаря вот подвигу старшего поколения, поколения они всегда имеют вот возможность отдыхать, трудиться и ну вот быть такими веселыми и так... мать это счастливое детенство, действительно да, да да, да, да так действительно, счастливое детенство мы имеем этим людям и их героическому подвигу, и благодаря тому, что они покоили свое жизнь Хотілося б також більше поговорити про учасники. Ми говорили про традиції, що учасники дотримуються yeah. цих традицій. Ви казали, що у вас є і маленькі і діточки, і великі. Які взагалі вікові рамки, і як часто відбувається набір, і чи це більше Якщо це репертуар постійний, то я так розумію, що все ж таки основний склад він також постійний. Да, основной состав является как бы стабильным. У нас в коллективе порядка 80 детей, 4 вековые категории. Это дети от 3 до 5 лет, с 6 до 8 лет, с 9 до 12 лет. Ну и там уже группа считается старше 13-15 лет. Но, с течением времени, вы знаете, несмотря на то, что наш ансамбль имеет название как бы «Счастливое детство», наши дети переходят... Сейчас э, в июне, да да? да? да, и перерастают уже в счастливую зрелость, и дети, потом участники приводят своих детей в коллектив, и так династия танцевальная, и э, состав коллектива растет, потому что ну, мы все время есть, мы все время работаем, поддерживаем, мы постоянно общаемся, приглашаем на свои праздники, концерты, но ну, держим в курсе всех наших э, участников. А в зале как происходит набор? Вы э, приходите до вас просто поодиночно, там, кто захотел заниматься разом с вами, сподобалось, или проводите какие-то кастинги, отборы? Uh, раньше <coughs> Мы проводили наборы по школам, ходили, приглашали детей, но последние годы коллектив уже имеет ну, определенную известность, его знают в городе, поэтому, как правило, первое воскресенье сентября к нам приходят маленькие мальчики и девочки, которые хотят связать свою жизнь, первые шаги в нашем коллективе. И так вот, если им нравится и нравится родителям, то они задерживаются и продолжают уже обучение в нашем коллективе. Это проходит уже независимо от нас. Мы у нас э, существует день, когда мы проводим этот набор. Это первое воскресенье сентября. К нам вот э, приходят девчонки и мальчишки. Uh -huh. Ну, кастинга специального сейчас нет. Мы приглашаем в свой коллектив всех детей и стараемся наполнить их жизнь содержанием, смыслом, сделать их здоровыми и чтобы они имели возможность выступать на разных площадках нашего города mm -hmm. и не только нашего города. Мы выезжаем и за рубеж. И... Вы можете про это <coughs> детальнее рассказать, что это было за такие, э, турне? Mm. <laughs> Мы часто выезжаем, мы выезжаем, мы имеем опыт, допустим, выступлений вот э, в Киеве, мы э, участвовали в программе Крок до если знаете, uh -huh. мы выезжали в Днепропетровск, в Херсон, Харьков, Одессу. Э, кроме этого, мы были неоднократно выезжали в э, город ПриМорска в Болгарии, там проходит фольклорный фестиваль. Пусть это не конкурс конкурсный фестиваль, но uh, там есть Все, невероятная возможность при пообщаться с представителями разных стран, разных культур, познакомиться с как с большими и маленькими. А малючки вы также берете с собой у поездкой поездки меньших uh, участников? С маленькими сложнее, но если существует такая поездка, то она обязательно проходит при участии родителей. Мне очень интересно вопрос, я задаю всем керевникам ансамблей в танцах, кто до нас приходит. С кем легче работать, с малючками, или уже с дорослыми участниками ансамбля? Конечно, взрослые участники ансамбля, ансамбля имеют уже определенный опыт и танцевальный, и профессиональный, и опыт общения. Конечно, с ними легче заниматься. Но интереснее творчески подходить, конечно, с малышами, потому что каждый урок нужно выстраивать какой-то игровой форме. Это всегда, как я сказала в начале нашей беседы, это должна быть какая-то продуманная игра, где в ходе игры они выполняют определенное движение, знакомиться с искусством хореографии, с первыми шагами, с обетками хореографиями. Поэтому вот в плане творчества тут нужно подумать, как построить свой урок, так чтобы, ну, каждая... Це Заняття ти да імела смысл і задержання і діти приобретали знання. Ми дякуємо вам за те, що звітала до нас сьогодні. Дякуємо за те, що наповнюєте дитинство наших миколаївських малюків щастям наповнюєте їх змістом. Я нагадую, що у нас в гостях була станого Горшкова, керівник зразкового ансамблю танцю щасливе дитинство.